Конкурс традиционный проводится уже в юбилейный пятый раз. С каждым годом желающих становится все больше. На очередной выставке детского творчества волшебница и зима более 200 работ. Жюри предпочтения профессиональным учащимся не отдавало. Судили строго, но объективно. Я делала елку из пластилина. Сначала мы делали, рисовали на бумаге, потом... Делали кругляшки из пластилина, потом уже налепливали на бумагу. Когда вырастешь, кем мечтаешь стать? К военным. А художником не хочешь? Ну, а художником тоже хочу. Фантазию детей не ограничивали. Победителей награждали в трех возрастных группах по номинациям рисунок и декоративно-прикладное искусство. Работы, выполненные в технике гротаж, смешанной росписи по стеклу, гуашь, карандаш, подделки из макарон, лент и пластилина. От разнообразия разбегались глаза. Но все шедевры юных художников объединяла общая тема зимы. Я на своей работе изобразила трех ангелов, как бы которые э, держат двух трех колыбей как бы символ мира, счастья, зимы, доброты. Все работы очень красивые, я не ожидала. Это очень приятно оказаться на первом месте. Школа искусств богата не только художниками, но и музыкантами. На торжественном награждении победителей приветствовали и концертными номерами. Каждый участник получил поощрительный приз, но ну а лучшим достались грамоты, дипломы, ценные подарки и почетное звание победителя. Наталья Александр Шереметьев Акпарат